происходит. И, ребята, если увидите это видео, дорога-то такая. Дорога-то такая хорошая. Зря же мы вперлись, блин. 900 километров. Здесь уже никого не было. Теперь у нас дорога закончилась. Серега взял топорик. Блядь, ёб твою мать, вставай. Держитесь за веревку, чего вы там идете-то так?
посетили Шаман водопад. Вот. Короче, я искренне рад, счастлив, безумно. Ставьте пальчики и не забудьте нажать на колокольчик. Все. Так, наша машина стоит, слава богу. Идем искать